Это рощица в 10 стволов, эти выстрелы из-под столов, все усвоено, все позабыто, сколько с плеч полетело голов, сколько было забито голов, сколько было голов не забито. Соловки, соловьи и дрозды, от последней до первой звезды, о закате поют, о рассвете, аллилуйя и алверды, I love you, Никола, Нибельды, тятя, тятя, кого в наши сети занесло ни туды, ни сюды, за бессрочные наши труды, за священные наши мечети. Краткий курс скотоводства в быту, лесбиянки из группы тату, все торчит из-под той же шинели, лес Бианки и Мишка Барто, Ролан Барт, Жильбелезан, как то, недотыканки рук, целители, эти, что за виды, в остатках еды, разгуляй, разгулак, две беды, плачи, палатки на склонах. И не спросишь, утопали ты, где надгробные наши цветы, кто о кленах, а я все о клонах, гляди в оба, вот в обла, вот вещь, это вещи, но это не вещь, и не вечность, что прячут за ризы подколодная, плачет швея, мотористка, летит чешуя от русалки во время стриптиза, дырбул щур, убищур, Сыктывкар, Ёшкар-Ла, и тесак под полою, божий дар, и яичницы жар, все родимый покрыт. Это золое, у собаки ресницы во льду, целлюлезная пена в пруду, или это небесная манна, спят соседи. Стучи, не стучи, у имели имейл на печи, мариванна и марихуана, поцелуй на морозе горчит, дым отечества сникерса слаще, и отчаянно мальчик кричит, заблудившийся в солнечной чаще. Ах, миллениум, хруст хризантем, алюминий ведра и бидона, пангимун, пандемия, тандем, гедонизма и армагеддона, этот милый армейский язык с уголовной горчинкой шансона, этот жертвенный мертвый таджик, эти рваные раны озона, только я от чего-то живой, не в себе и уж точно не в теме. Отрави меня пьяной травой, поцелуй меня в лысое темя, безутешные сопли утри, и оставь досыпать на перроне, где Монголия брежет внутри, и летят ошалевшие кони. Слишком недетское время для сна. Слушай, давай молчать. Авелю тоже была нужна Каинова печать. Замкнутый круг, что твоя круговерть, ты уж не обессудь. Тайна, конечно, страшнее, чем смерть. Смерть не страшна ничуть. Вот почему я так мучила отца и нарушал режим. Дети боятся родного лица, ставшего вдруг чужим. Лишь бы теперь не услышать рулат, не повзрослеть, как брат. И приближая разрыв и распад, не отступить назад. Как свора, как стая окрестных бездомных собак, тоска нарастает, а снег не растает никак. Монголо-татары берут за редутом редут, сугробов отары вдоль дома бредут и бредут. Татары-монголы, какой-то заоблачный бред, и сиры, и голы, ушедшие жить в интернет, и тут мотивы, и в поле врезается сеть, и слушать противно, и невыносимо смотреть, и спрятавшись в нишу, компьютерной мышью скребя, как я ненавижу, как я ненавижу себя. И два совсем последних стихотворения. Тает тело, как снег, обнажая бессмертную душу, как загаженный двор. Я здесь вор до сих пор, потому что и вижу, и слышу, потому что дышу, потому что остывшую нишу согреваю комками чужих и случайных существ. Вот опять снегопад, как сорочка струится ночная, и усну, и проснусь, и очнусь от собачьего лая. Но не звука, а крест ты уже не простишь, не простудишься и не простишься. Дай два слова сказать, дай извлечь мне хотя бы двустишья для несбывшихся встреч. Жизнь не стоила свеч. Понимаешь ты? Не понимаю. Безответная тварь, драгоценная, глухонемая. Жизнь не стоила свеч. Кто-то спичку зажег и задул, удивясь безобразию. Я
Это плоская вещь, отягченная сотовой связью, как бессвязная речь. Вкус чечевицы чеченского глада, возглас Ревекки, Иаков, Исав, тело твое сохранил от распада, кодом двоичным его записав. Жалость, зависимость, боль, оголтелость, совесть, лишь слово от слова, вранье, жалкое, нежное, голое тело, тело твое, только тело твое, снежный песок, как засохшее млеко, сыпь, аллергия, не вздрагивай, спи, это Берлин довоенного века, номер концлагерный, адрес IP, котик Летаев и Валя Катаев, Сева Некрасов и Гена Айги, после всего непременно растает, после всего непременно светает, только как прежде, не видно низги, женщина вяжет мне свитер бескрайний, я утонуть в этой шерсти могу. Эрих, Мария, Марина и Райнер, с берега в Волге, как пепел в пургу, это Самара, эпохи подлога, это подводная лодка в степи, блог закрывается с первого слога, номер концлагерный, адрес, IP, после всего, говоришь ты, светает, видится истина и естество, после всего ничего не бывает, после всего. Спасибо.